Скажите, пожалуйста, как вы встретились с Шрилой Прабхупадой и как эта встреча вас изменила? Could you please tell us how did you meet Srila Prabhupada and how this meeting changed your life? I was a photographer for a magazine, and they asked me to do an article on the Hare Krishna movement. Я был фотографом для журнала, и меня попросили написать статью для движения Харе Кришна. So I first met the Prabhupada through his disciples and everything he set up, his energy. То есть впервые я встретился с Шрилой Прабхупадой через его учеников, The temples, the prasadam, the philosophy. Через все, что он организовал, через его энергию, через храмы, через прасад, через философию. And I was very moved by what Prabhupada accomplished. Я был очень тронут тем, что Прабхупада достиг. So I wanted to meet him. Я хотел встретиться с ним. And I went to India to meet him to do a master's thesis in photography. Я отправился в Индию, чтобы встретиться там с ним и защитить магистра по фотографии. And kind of investigate the origins of Krishna consciousness in India, what Prabhupada, the line he was coming from. И также исследовать те начала сознания Кришны, которые были в Индии, то есть ту линию, из которой шел Шрила Прабхупада. So that magazine article was published, and I left for India to meet him in December 1970. То есть, когда эта статья в журнале была опубликована, я отправился в Индию, чтобы встретиться с ним там в декабре 70-го года. And I was just like a regular 25-year-old guy with long hair, mustache, jeans. Я был таким 25-летним парнем с длинными волосами, с усами, в джинсах. And I met Prabhupada, I showed him that article, and he liked it. And then he asked me, and I explained what I wanted to do to travel with a party. И я встретился с Шрилой Прабхупадой, я показал ему статью, и ему она понравилась, и я сказал ему, что я бы хотел делать, я бы хотел присоединиться к группе. And he asked me, so you're going to become a devotee? И он спросил меня, то, что ты собираешься стать преданным? And I said, I don't think so, Prabhupada. Я сказал, я не думаю, Прабхупада. Because I could not imagine shaving my head and wearing the robes. Потому что я не могу себе представить, что я обрею себе голову и буду носить вот эти одеяния. Then Prabhupada said, then you cannot stay. И Прабхупада тогда сказал, тогда ты не можешь остаться. And I was quite shocked. И меня это шокировало. I just come 10,000 miles and I have no place to go. Потому что я преодолел только что 10 тысяч миль, и у меня не было места, где бы я мог остановиться. So I spent the night that night and got up in the morning and nobody asked me to leave and Prabhupada didn't say anything. И я провел там ночь, потом утром я встал, никто меня не попросил уйти, и Прабхупада ничего не сказал. So I stayed for 2 months and traveled with the party. Я остался на 2 месяца с группой Прабхупады. And eventually I became, of course, devotee. И в конечном итоге я стал, конечно же, преданным. And if you had any interest at all, Prabhupada could know that. He would know. He could tell your mind and heart. То есть, если у вас есть какой-то интерес, то Прабхупада это мог заметить. Он мог прочитать ваши мысли и прочитать ваше сердце. So he kindly allowed me to stay and serve. I actually stayed there for 2.5 years. И он на самом деле мне милостиво позволил остаться и служить. Я на самом деле прожил там 2,5 года. Serving mostly in Juhu. В основном я занимался служением в Джуху. So Prabhupada transformed my life and he transformed so many lives. Прабхупада изменил мою жизнь и изменил множество жизней. And we needed a transformation. Our lives were quite unhappy. There was no real satisfaction in material life. Мы нуждались в этой трансформации, наша жизнь была несчастной, в общем-то, и мы не чувствовали удовлетворения от этой жизни. That's really the beginning of spiritual life if you're dissatisfied with material life. И это, по сути, начало духовной жизни, когда вы не удовлетворены своей материальной жизнью. А помните тот момент, как вы приняли Шрилу Прабхупаду в своем сердце с духовным учителем, когда вы поняли, что это ваш гуру? Do you remember that moment when you accepted Srila Prabhupada as your spiritual master in your heart? Yeah, I do. Да, помню. I had been out of the association. I traveled for 2 months, and I left. Prabhupada was at the Kumbh Mela festival. Я путешествовал с преданными 2 месяца, затем я уехал. Прабхупада был в это время на фестивале Кумба Мела. And I left the association, and then I met
them back in Benares. I came back to the Association of Prabhupada and his disciples in Benares. То есть я оставил их общество, а затем я отправился. Maybe 2 weeks later. Прабхупада отправился в Бенарес, и я встретился уже через 2 недели с ними в Бенаресе. And Prabhupada was sitting in the backyard with his disciples, and he just finished his massage. Прабхупада сидел на заднем дворе вместе со своими учениками, и только что ему закончили делать массаж. And somebody brought him a pot of gur. Кто-то принес ему кувшинчик гура. And Prabhupada broke that pot and was handing pieces to devotees. And they were licking the pieces. То есть Прабхупада разбил этот горшочек, и кусочки этого гура раздавал преданным, и они лизали этот сахар. So I came in on that scene, Я как раз and Prabhupada saw me. He said, you have been captured by Krishna. И как раз в этот момент я там очутился, и Прабхупада увидел меня и сказал: тебя захватил Кришна. And I was very happy. Я был очень счастлив. So I accepted Prabhupada at that moment. И тогда вот я принял Прабхупаду в тот момент. А съемка фильма «Хари Кришна» – это наставление Шрилы Прабхупады для вас? Did the shooting of Hare Krishna movie was Prabhupada's instruction for you? Yeah, we produced the first documentary on ISKCON called Hare Krishna People. Prabhupada liked that film very much. And то есть Прабхупада нас попросил сделать документальный фильм о преданных Харе Кришне, и Прабхупаде этот фильм очень понравился. And at that time I asked him if I could do a film in his life. И в тот момент я спросил у него, могу ли я снять фильм своей жизни. And Prabhupada said, what is the need? Простите, я опять неправильно перевел. Прабхупада спросил, я спросил, могу ли я снять фильм о его жизни, о жизни Прабхупады. И Прабхупада сказал, зачем это нужно делать, нет необходимости. I said, people in the future will want to know who started the movement. Я сказал, люди в будущем захотят узнать, кто начал это движение. So then he agreed that I could make a film in his life. И тогда он согласился, что я могу сделать фильм о его жизни. We made Your Ever Well Wisher in 1983, which is a documentary on Prabhupada's life. Мы сняли фильм «Ваш вечный благожелатель» в 1983 году. Это фильм был о его жизни. But that was a long time ago, so we wanted to tell Prabhupada's story to the public. Но это было давно очень, и мы хотели все-таки донести историю о Прабхупаде до аудитории, до широкой аудитории. And then we started Hare Krishna movie. И тогда мы начали работать над этим фильмом, над фильмом Харе Кришна. Вы служите вместе со своей супругой Вишакхой Матаджи, снимаете совместно фильмы. Помогает ли это делу то, что вы находитесь в супружеских отношениях, или наоборот? You are serving together with your wife, making movies. So does it help? I mean, your relationship, family relationship between you and her, does it help in your service? Yeah, we know each other very well. We know the abilities of each one. And we were making films. We didn't have children for 12 years. We produced films instead of children. То есть мы очень хорошо друг друга знаем, мы знаем способности друг друга, и мы занимались 12 лет съемкой фильмов, и, в общем-то, нам было не до детей, мы производили фильмы вместо детей. So it definitely helped to have that close relationship. Конечно же, эти отношения помогают. Actually, many directors have people they work with continually. They don't change, the cameraman or the editor. Just like Clint Eastwood uses the same people over and over, because they know, everybody knows each other, they know the abilities. На самом деле многие директора фильмов, картин, они работают с одной и той же командой, они не меняют свою команду, как, например, Клинт Иствуд, он работает с теми же операторами все время, постоянно. А муж может считать свою супругу другом? Can a husband consider her wife a friend? His wife? Конечно. А насколько важна дружба в жизни? To what degree a friendship is important in life? It's very important. Очень важна. It's one of the relationships that we have with devotees. One is that we serve the advanced devotees. The next is that we make friends with those on an equal level. And then for those lower than us, we try to bring them up. То
То есть это один из видов отношений, дружба. Мы дружим с теми, кто равен нам, мы служим тем, кто выше нас, продвинутее нас, и мы помогаем тем, кто ниже нас. Friendship is very important. Дружба очень важна. А были ли такие моменты в вашей жизни, когда дружба сыграла очень влиятельную роль? Were such moments in your life when friendship had influence on your life? Well, throughout, I have different people that I like to be around and confide in. If there's some difficulty, then we can, speak freely. Ну, то есть на протяжении времени у меня были друзья, с которыми я в очень близких отношениях, которым я мог открываться, если какие-то трудности возникали, я мог спокойно с ними об этом говорить. Ядубарой прабху, расскажите, пожалуйста, было ли у вас когда-то желание оставить все ради того, чтобы повторять Хари Кришна, оставить работу, оставить деятельность и просто вот петь? Did you ever have a desire to leave everything and just chant and to leave work and everything else and just chant? Yes, but that hasn't happened fully yet. That desire becomes stronger and stronger as you get older. Да, было такое, но пока это полностью еще не произошло. Это желание, оно усиливается, оно возрастает все больше и больше по мере того, как человек становится старее. Great devotees, go into seclusion to be by themselves and chant. То есть великие преданные не уединяются, чтобы быть наедине с самим собой и повторять святое имя. Когда ушел Шрила Прабхупада, все преданные были в депрессии. Могли бы вы рассказать, как это было, как вы об этом узнали, вот погрузить немного преданных в те события? Расскажите об этом. When Srila Prabhupada left this world, many devotees, all the devotees, they were in depression. And could you please explain or tell us a little bit about how was it? It was a very, very difficult time. Было очень трудное время. Prabhupada was our leader, our everything, our father, our friend, our leader. То есть Прабхупада был нашим лидером, он был всем для нас, нашим отцом, нашим другом. And it's described in the Bhagavatam that when a great leader or spiritual master leaves, there's chaos. И описано, в Бхагаватам описывается, что когда великий лидер, такой духовный учитель, он покидает этот мир, начинается великий хаос. He was keeping us on track. То есть он держал нас на плаву, он держал нас на рельсах. And we were very young. Мы были очень молоды. If you're 30 years old, that was considered quite an elder. Если вам тогда было 30 лет, вас уже считали довольно взрослым человеком. And we did go off track. We had problems. И действительно, мы уходили с пути, у нас были трудности. And quite a few devotees left. Довольно многие преданные ушли. But it's amazing today that the movement has gotten through that and flourishing. It's spreading all over the world. Но поразительно, что движение, оно прошло через все это, и оно процветает сегодня практически по всему миру. So hopefully many lessons were learned by that difficulty. И мы надеемся, что многие уроки были усвоены благодаря этим трудностям. It won't happen again. И этого не будет происходить снова. Кто вам сообщил об уходе Шрилы Прабхупады? Who informed you about Prabhupada's leaving? Well, I was there filming his departure. Я был как раз там, и я снимал его уход. Both my wife and Я вместе с женой. I. She was doing the sound and I was doing the camera. Она занималась звуком, а я с съемками. Могли бы еще рассказать какие-то подробности, вот, чтобы поделиться с преданными? Мы уже другое поколение, мы всего этого не знаем. Yeah, maybe you can elaborate a little bit on it, because we are next generation, we don't know many of these things. Well, the film is available. It's called The Final Lesson. It's also available in our DVD series at the end. It's a chronological series following Srila Prabhupada. То есть этот фильм доступен, это
последний урок называется, он есть также в этой серии по стопам Шрилы Прабхупады. And you get a very good idea of what was going on if you listen to that last section of the DVD in Following Srila Prabhupada. То есть, если послушать этот последний раздел на DVD по стопам Шрилы Прабхупады, то можно получить ясную картину того, что происходило тогда. And naturally, it was a shock for everyone. И, естественно, это было шоком для всех. But Prabhupada always emphasized concentrating on his vani rather than his vapa. Но His Прабхупада instructions rather than his form. всегда подчеркивал, что мы должны сосредотачиваться на его наставлениях скорее, более чем на его вапе, на его личном присутствии. Вы помните, как Шрила Прабхупада заботился о вас? Какие-то такие яркие моменты, может? Remember how Srila Prabhupada would take care of you? Maybe some examples. Лично вас. Yes. Да. Personally, yes. Well, he always took care that everyone was healthy and happy. Он всегда заботился о том, чтобы я был здоров и счастлив. Especially the ladies who weren't given a lot of attention sometimes in those days. То есть он по отношению к нам проявлял такую заботу, особенно по отношению к женщинам в то время. And if the ladies weren't getting enough milk, especially the pregnant ladies, he would arrange for that. И он, если наблюдал, что, особенно если беременные женщины не получают достаточно молока, он заботился о том, чтобы это было сделано. Prabhupada taught us how to cook also. Прабхупада также учил нас готовить. In 1977 in Rishikesh, he taught us how to cook. В 1977 году в Ришикеше он учил нас готовить. And his health wasn't that good at that time. And what? His health. Его здоровье было не очень хорошим тогда уже. So I was amazed he took the time and trouble to teach us again. Because he taught before many times. Я был поражен, что он снова уделил нам время и снова учил нас готовить. Какое блюдо вы запомнили? Maybe what preparation do you remember? Oh, he taught me how to make chapatis. Но меня он учил тому, как печь чапати. And tomato chutney. И делать помидорное чатни. And something called, I really don't know how to pronounce it, I think it's bati chachori. It's a Bengali preparation that he cooked on the Jaladuta when he was going up. Также он показал мне, как делать бати чачори, если я правильно произношу это название. Это бенгальское блюдо, которое он готовил, когда плыл на Джаладуте в Америку. Как оно готовится? How it is done. It's eggplant, potatoes, brinjals, portals, and lots of ghee. Portals is an Indian vegetable. It's like shaped like that. And lots of ghee, salt, turmeric, and chili. And he turned the flame up, put lots of ghee and turned the flame up and walked away. And didn't stir it. Then it started smoking. То есть это такое блюдо, которое готовится из баклажан, из помидор, еще какой-то овощ, это какой-то бенгальский овощ, неизвестный нам. И, соответственно, там было еще много специй и много ги. И Шрила Прабхупада поставил ги на огонь, включил большой огонь и бросил туда специи и ушел. И там это начало гореть. We got alarmed because it was smoking a lot. И мы встревожились, потому что дым уже шел сильно уже. But that's part of the way you cook it, and then when it's burned on the bottom, you scrape it off and mix it in. То есть сильно уже дымило, но именно таков процесс приготовления этого блюда. То есть оно должно подгорать, и когда это подгорает на дне, это вы соскребаете и смешиваете с этими специями. Gives it a very good taste. И получается очень вкусно. So I prepared that same preparation the next day. Я приготовил то же самое на следующий день. But I didn't burn it enough. Но я не сжег это достаточно сильно. Prabhupada said you didn't burn it enough. Прабхупада сказал, ты не сжег это достаточно сильно. He also said the secret of making good chapatis is good dough. Также он сказал, что секрет приготовления хорошего чапати – это качественное тесто. Ядубарой прабху, могли бы вы дать какие-то наставления нам, ижевским преданным, относительно Шрилы Прабхупады, относительно нашей практики? Maybe you can give us
Ижевsk devotees some instructions in relation to our practice. Yeah, just the most important thing I think is your japa. To have good japa. Я считаю, что самое важное это хорошая джапа. And of course follow the rules and regulations. И, конечно, следовать правилам. But really concentrate on japa. You know, set aside a good time for japa where you're not distracted. Нужно действительно сосредотачиваться на джапе, то есть отводить то время, когда вас ничто не отвлекает. And also, it's a prayer to Krishna. И это также молитва Кришне. So we don't want to, say our prayers and just be thinking of something else. То есть мы не хотим возносить наши молитвы и при этом думать о чем-то другом. So it's very important to hear the mantra. Очень важно слушать мантру. Without interference of the mind. Без помех ума. Спасибо большое. Харе Кришна. Hare Krishna. Харе Кришна. Thank you. Thank you.